Утро у меня сегодня началось необычно. Таких нежностей моя собака мне еще не позволяла. Вторая особенность этого утра в том, что я встала в 7 часов. В 7 часов я человек, который ненавидит утренние подъемы. Посмотрела на себя в зеркало и поняла, что без патчи мне не обойтись. Как и без чашки кофе, естественно. Я, кстати, нисколько не пожалела о выборе ручной кофемолки. Реально медитация утром получается. И вот мы добрались до причины, почему я встала в 7 часов утра. Я села монтировать для вас влог, который выйдет на моем канале уже завтра. Кстати, подпишитесь, чтобы это не пропустить. Влог будет интересным. Оказывается, просыпаться утром гораздо легче, если ты любишь то, что делаешь. Ну, а потом мы пошли гулять с собакой. Я снова зашла в Авито, чтобы отправить заказ. Я, знаете ли, расхламляюсь в последнее время. Так прошло мое утро. Вы рассказывайте, как прошло ваше. Подписывайтесь на канал. Всех обнимаю. Всем пока!